Уже через 5 минут. Друзья, также информация для тех, кто только пришел на пляж. Следующая группа, которую мы будем отправлять, покажите, как вы их достаете. Забронировано уже 7 мест. И наконец сделана классная акция для вас. Куда уже покажи. Друзья, обычного полчаса. Кайлу. Рекомендую. Треба кататися. Тато був на морі. Залізний порт. Він не просто так купається, да, так? Да. А це рапани.